Salut et bienvenue dans cette nouvelle leçon. Добро пожаловать на этот новый урок. Прошедшее, настоящее и будущее. Именно об этом мы все постоянно говорим. И поэтому, если ты хочешь свободно общаться на французском, тебе тоже необходимо знать три времена. Passé composé, présent, futur. Именно поэтому сегодня мы вместе рассмотрим 40 фраз повседневной жизни в трех временах. Перед тем, как начать, не забывай подписываться на мой канал, чтобы не пропустить следующие уроки. C'est bon? Tu t'es abonné? Ты подписался? Подписалась? Отлично. On peut commencer. Мы теперь можем начать. Прошедшее, настоящее и будущее. 40 фраз во всех трех временах для практики. Будут регулярные и нерегулярные глаголы, поэтому будет очень полезно. Если ты хочешь получить все 40 фраз, это очень просто. Ты найдешь ссылку в описании под видео. Переходи и забирай. Итак, apprendre le français. Я рекомендую обращать внимание не только на грамматику во время урока, но и также на произношение. И я специально буду оставлять время после каждого предложения, чтобы ты смог или смогла повторять за мной. Allez, on commence, начинаем. J'ai appris le français. J'apprends le français. J'apprendrai le français. Рекомендую обратить особое внимание на немые буквы в конце слова. Например, j'ai appris le français. S не читается, ни appris, ни français. J'apprends, DS не читается. J'apprendrai, все читается. Поэтому обращай особое внимание на все эти немые буквы. Super, теперь работаем. On continue avec la deuxième phrase. Продолжаем с второй фразой. Manger une pomme. J'ai mangé une pomme. Je mange une pomme. Je mangerai une pomme. Также обращай внимание на связку. Например, je mange une pomme. Не je mange, перерыв, пауза, une pomme, а je mange une pomme. Это как будто одно слово. Это тоже важно отметить. Super, on continue, продолжаем. Lire un livre. J'ai lu un livre. Je lis un livre. Je lirai un livre. Écrire une lettre. J'ai écrit une lettre. J'écris une lettre. J'écrirai une lettre. Regarder un film. J'ai regardé un film. Je regarde un film. Je regarderai un film. Faire du sport. J'ai fait du sport. Je fais du sport. Je ferai du sport. Очень важно отметить разницу между «j'ai fait» и «je fais». Это разные звуки. «J'ai» челюсть падает, рот открывается. «J'ai fait». «Je» челюсть не падает, это губы двигаются вперед. «Je». «J'ai», «je». Если неправильно сделать эту разницу, тогда непонятно, это настоящее время или прошедшее. Прошедшее «j'ai». Настоящее «je». Это очень важно
услышать разницу, чтобы понимать, о чем речь идет, и правильно говорить, чтобы человек, собеседник понял, ты говоришь в настоящем или в прошедшем. Поэтому тоже очень важно обратить на это внимание. J'ai fait, je fais. И для будущего времени, возможно, заметили, что я сказал je ferai. То есть я пропустил букву «э» в глаголе ferai. Je ferai, это правильно, но чаще всего мы говорим je ferai. Super, on continue, продолжаем. Voyager en France. J'ai voyagé en France. Je voyage en France. Je voyagerai en France. Boire un café. J'ai bu un café. Je bois un café. Je boirai un café. Chanter une chanson. J'ai chanté une chanson. Je chante une chanson. Je chanterai une chanson. Danser à la fête. J'ai dansé à la fête. Je danse à la fête. Je danserai à la fête. Acheter des vêtements. J'ai acheté des vêtements. J'achète des vêtements. J'achèterai des vêtements. Глагол «acheter» очень часто вызывает трудности для произношения. В неопределенной форме инфинитив «acheter» я пропускаю среднюю «э». В прошедшем времени «j'ai acheté». Последняя «э», конечно, читается, потому что с ударением. В настоящем «j'achète». Последняя «э», конечно, не читается, потому что, конечно, «э» во французском всегда нема, кроме когда есть ударение. И в будущем «j'achèterai». Тоже я пропускаю вторую «э». Не «j'achèterai», а «j'achèterai». Super, on continue. Продолжаем. Prendre un taxi. J'ai pris un taxi. Je prends un taxi. Je prendrai un taxi. Глагол «prendre» тоже всегда вызывает трудности. J'ai pris – это неправильный глагол, поэтому j'ai pris, у него особенная форма в прошедшем. Je prends – это не je prendre, не je prends, не je prendre. Нет, je prends un taxi. И в будущем je prendrai, а и читается «э». Super. Phrase 13. 13 фраза. Visiter un musée. J'ai visité un musée. Je visite un musée. Je visiterai un musée. Travailler sur un projet. J'ai travaillé sur un projet. Je travaille sur un projet. Je travaillerai sur un projet. Écouter la radio. J'ai écouté la radio. J'écoute la radio. J'écouterai la radio. Dessiner un tableau. J'ai dessiné un tableau. Je dessine un tableau. Je dessinerai un tableau. Se promener dans le parc. Аккуратно, это возвратный глагол. Обращайте внимание на спряжение.
Je me suis promené dans le parc. Je me promène dans le parc. Je me promènerai dans le parc. А теперь я повторю эти три предложения только обычным темпом для носителя. Обращайте внимание на разницу. Je me suis promené dans le parc. Je me promène dans le parc. Je me promènerai dans le parc. Замечаем, что для возвратных глаголов очень часто буква «э» от местоимения «je» исчезает. Я не говорю «je me suis», а «je me suis». Je me promène, je me promène, je me promènerai, je me promènerai. Это очень часто на французском в устной речи буква «э» пропадает. Имейте в виду эту особенность. Super, on continue, продолжаем. Dessiner un tableau. Нет, это не ошибка. Я специально снова поставил это предложение, потому что повторить сразу же то, что мы уже увидели, это тоже полезно, чтобы закрепить. Поэтому это будет единственная фраза, которая будет 2 раза сегодня. Итак, тогда повторяем произношение и лучше запоминаем. Dessiner un tableau. J'ai dessiné un tableau. Je dessine un tableau. Je dessinerai un tableau. Super, on continue, продолжаем. Jouer au football. J'ai joué au football. Je joue au football. Je jouerai au football. Se réveiller tôt. Je me suis réveillé tôt. Je me réveille tôt. Je me réveillerai tôt. Еще раз, если вы хотите получить все 40 фраз, вы можете это сделать очень просто. Найдете ссылку в описании под видео. Переходите, забирайте, повторите. Это очень полезно. On continue, продолжаем. Fermez la porte. J'ai fermé la porte. Je ferme la porte. Je fermerai la porte. Ouvrir la fenêtre. J'ai ouvert la fenêtre. J'ouvre la fenêtre. J'ouvrirai la fenêtre. Обращайте внимание на прошедшую форму. Очень часто я слышу «j'ai ouvri la fenêtre», но нет. Глагол «ouvrir» у него прошедшая форма «ouvert». J'ai ouvert la fenêtre. Très bien, on continue. Продолжаем. Envoyer un message. J'ai envoyé un message. J'envoie un message. J'enverrai un message. Очень специфическая будущая форма «j'enverrai». Запомните, как «voir» видеть «je verrai», «envoyer» отправить «j'enverrai». Très bien, продолжаем. Chercher ses clés. J'ai cherché mes clés. Je cherche mes clés. Je chercherai mes clés. Prendre des photos. J'ai pris des photos. Je prends des photos. Je prendrai des photos.
Глагол «прendre» мы также встречаем несколько раз в этом уроке, потому что это один из основных глаголов французского, и ученики очень часто его неправильно спрягают, поэтому его увидим еще один раз чуть-чуть позже. Super, on continue, продолжаем. Rester à la maison. Je suis resté à la maison. Je reste à la maison. Je resterai à la maison. Обращаем внимание, что глагол «rester» в прошедшем времени спрягается с помощью «être», а не «avoir». Это тоже очень частая ошибка. Так что «je suis resté», не «j'ai resté à la maison». On continue, продолжаем. S'amuser avec des amis. Je me suis amusé avec des amis. Je m'amuse avec des amis. Je m'amuserai avec des amis. А теперь прошедшее время обычным темпом. Je me suis amusé avec des amis. Je m'amuse avec des amis. Je m'amuserai avec des amis. Как мы уже видели, возвратные глаголы обычно мы пропускаем букву «e» от «je». Je me suis amusé, je m'amuse, je m'amuserai. On continue, продолжаем. Se coucher tard. Еще один возвратный глагол. Je me suis couché tard. Je me couche tard. Je me coucherai tard. И теперь более естественно. Je me suis couché tard. Je me couche tard. Je me coucherai tard. Se doucher le matin. Je me suis douché ce matin. Je me douche le matin. Je me doucherai le matin. Возможно, заметили, что в прошедшем времени я написал ce matin, а потом le matin. В чем разница? Прошедшее время passé composé – это одно действие, завершенное, пунктуальное, один раз. Поэтому нельзя сказать je me suis douché le matin. Le matin – это по утрам. Поэтому passé composé – это один раз, это не повторение. Поэтому je me suis douché ce matin этим утром. А потом je me douche le matin, я принимаю душ по утрам или утром. То есть обычно. И je me doucherai le matin, я приму душ утром. Это тоже будет повторение в будущем. Повторяю, уже более естественно. Je me suis douché ce matin. Je me douche le matin. Je me doucherai le matin. Super, on continue, продолжаем. Se préparer pour l'école. Je me suis préparé pour l'école. Je me prépare pour l'école. Je me préparerai pour l'école. Более естественно. Je me suis préparé pour l'école. Je me prépare pour l'école. Je me préparerai pour l'école. Обращайте внимание на будущее время. Je me préparerai, получится. Je me préparerai. Это немножко более удлиненно «р». Je me préparerai, как будто две «р» подряд, потому что мы пропускаем букву «э» между. Je me préparerai pour l'école. Super. On continue. Voir des amis. J'ai vu des amis. Je vois des amis. Je verrai des amis. Мы уже видели глагол envoyer, j'enverrai в будущем времени. Глагол voir, je verrai в будущем времени. Écrire dans un journal.
J'ai écrit dans un journal. J'écris dans un journal. J'écrirai dans un journal. Prendre soin de son jardin. J'ai pris soin de mon jardin. Je prends soin de mon jardin. Je prendrai soin de mon jardin. Apporter des fleurs. J'ai apporté des fleurs. J'apporte des fleurs. J'apporterai des fleurs. Changer de vêtements. J'ai changé de vêtements. Je change de vêtements. Je changerai de vêtements. Возможно, заметили, что я не произнес от «д». J'ai changé de vêtements. Je change de vêtements. Changerai de vêtements. Это тоже обычная практика в устной речи. Буква в коротких словах от двух букв пропускается. Super, on continue. Продолжаем. Se concentrer sur ses études. Je me suis concentré sur mes études. Je me concentre sur mes études. Je me concentrerai sur mes études. Я тут уже сразу произнес «жм» вместо «je-м». Привыкаем. On continue, продолжаем. S'inquiéter pour ses enfants. Je me suis inquiété pour mes enfants. Je m'inquiète pour mes enfants. Je m'inquiéterai pour mes enfants. Rendre visite à ses grands-parents. J'ai rendu visite à mes grands-parents. Je rends visite à mes grands-parents. Je rendrai visite à mes grands-parents. Prendre des notes. J'ai pris des notes. Je prends des notes. Je prendrai des notes. И последняя фраза. Organiser une fête. J'ai organisé une fête. J'organise une fête. J'organiserai une fête. Magnifique! Ты тоже можешь организовать вечеринку, потому что ты дошел, ты дошла до конца этого урока. И это здорово, чтобы делать прогресс в французском языке. Если ты хочешь получить все 40 фраз, это очень просто. Ты найдешь ссылку в описании под видео, переходи и забирай, и продолжать заниматься французским. Это прекрасный язык, и я надеюсь, что тебе этот урок понравился. Не забывай подписываться, забирать эти 40 фраз, и встретимся на следующем уроке. On se retrouvera dans la prochaine leçon. Ciao!